Иностранными нашими партнерами, включая НИСИ, ООН, они, да, уполномочены, принимают непосредственно участие для того, чтобы концептуально документ выработать. Понимаете, он не идеален, но хотя бы то, что он есть, сегодня он принят за в первом чтении. Поэтому он должен был вступить в силу. Мы будем социально защищены. Мы уже бомжайские, понимаете? У бомжа есть возможность пойти прописаться. У нас нет. Соответственно, все остальное. Более того, мы не имеем права нормально пересекать границы. Мы не имеем права открывать здесь депозиты. Фактически мы не можем там продать недвижимость, не можем купить недвижимость здесь. Мы не можем фактически устроиться здесь на работу, потому что у нас нет прописки. Я вот кандидат депутата Верховной Рады я сам за себя не могу проголосовать. Мы не имеем представительства Верховной Рады. То есть наши законы никто не лоббирует. Законы направлены на защиту прав и интересов граждан, которые прописаны в Крыму, но являются гражданами Украины. И фактически у нас ситуация следующая. Те, кто остались, кого заставляют сейчас принять гражданство России, а фактически без принятия гражданства России в Крыму проживать невозможно. Потому что ты не получишь там ни пенсию, никаких социальных статусов, ничего не будет. У нас фактически сейчас отсутствием закона пихают в объятия России. Но мы граждане Украины. Мы хотим быть гражданами Украины. Мы хотим работать на территории Украины, платить налоги на территории Украины, хотим приносить своему государству пользу, хотим участвовать в жизни государства, и мы не собираемся менять гражданство. Поэтому мы просто пытаемся обратить внимание президента на то, что у нас есть проблемы, и мы хотим помочь нашему президенту новоизбранному, помочь ему решить наши проблемы. Мы не просим денег, мы не ходим с протянутой рукой. Мы здоровые, грамотные, толковые люди. И прошу заметить, из Крыма выехал сюда свет крымский. Это самые умные, грамотные люди, которые не зомбированы, которые патриоты Украины, которые умеют заниматься бизнесом, умеют заниматься политикой и хотят приносить пользу своему государству. Это все, чего мы хотим. мы подготовили отдельное письмо, мы официально послали по почте, на сегодня у вас будет буквально в течение часа. Сейчас вы не будете Сейчас мы передавать его не будем. Мы его передаем официально через канцелярию, сейчас мы будем просто провести акцию. Мы для всех тоже госорганов собрали письма, и вот сейчас он полномочен по правам человека. И просто... В администрации президента с 9 сентября лежит письмо с просьбой начать программу по реализации строительства жилья. Опять же, для государства это не будет строить, стоить ничего. Есть инвестиционные группы, которые готовы на паритетном начале строить жилье в которых часть будет отводиться под социальные программы, в том числе и на жилье на Крымчах. Мы готовы в эту программу включить и беженцев с Донбасса, готовы включить в эту программу и раненых бойцов АТО, которым государство также обещало квартиры. Мы объединяем свои усилия с Союзом офицеров Украины. Мы готовы эту программу внедрить. Для государства она не будет стоить практически ничего. 9 сентября нашей организации было передано письмо в администрацию президента. До сих пор ответа от него не получили мы пытаемся просто обратить на нас Самый главный месседж, я сказал, так, чтобы президент впервые, когда он стал президентом, сделал встречу с услышал их проблематику. Есть конструктивные предложения, которые можно было бы лечь там, на основу какого-то определенного документа, для того, чтобы мы упрощаем ему жизнь. И мы как бы не радикально настроены к президенту, мы хотим с ним просто пообщаться, для того, чтобы концептуально ему донести свои мысли, и эти мысли легли на бумагу, и бумага начала исполняться, по сути дела. То же самое с этим законом. Красивый закон написан, но он не будет исполняться, если он не будет подписан. Это очень просто. Ну и напоследок хотелось бы добавить. Мы, наши организации, сейчас прилагают массу усилий для помощи сбора средств в армии. Нами уже перечислено более 4 миллионов гривен. Наши организации занимаются аналитикой по вооружению, по обмундированию. Мы входим в волонтерскую сотню, при в волонтерскую раду при Министерстве обороны. Наши ребята, наши крымские ребята, сейчас воюют в Донбассе, защищают территорию нашей страны. И при этом ну, государство как-то совершенно не обращает на нас внимания. Так нельзя делать. Мы такие же граждане Украины, как и все остальные. Мы просто хотим иметь свои права и свободы. Причем мы не требуем от, от государства денег. Мы не требуем там бросить все и заниматься нашими проблемами. Мы сами можем решать свои проблемы. Все, что нам надо, это просто не мешать и хотя бы немножко помочь. Мы сами разберемся с этими проблемами. Немаловажно донести до него, что на территории оккупированного Крыма остались граждане Украины и украинцы. И сейчас они, как этот крымско татарский народ, второй это украинский, это действительно народ, два народа, которые будут просто массово подвержены геноциду. Это факт. Поэтому мы хотели бы, чтобы президент в своих выступлениях не забывал, что Крым это Украина. Если он это будет помнить и об этом будет говорить, тогда и пусть придумает нам план, скажет, как он будет возвращать Крым непосредственно для нас и Лично нам ничего не надо. Нам верните нашу родину. Мы готовы мы по по почте, придет. Мы не Попыше, если придет, я сейчас не если документы попадает к президенту рассмотрения, Или он попадает ли он? Все, Какая... все документы, вся информация. Нет, вы не улыбаетесь. Мне расскажите, как Нет, это происходит. Я не комментарии. Вещи. Комментарии.